табличка такая: «Внимание! Очень большая и злая! Собака здесь сад день и ночь охраняет! Не лезьте, иначе она растерзает! И каждый, кто эту табличку читает, уже не полезет, ведь он понимает, набросится может собака большая, облает, штаны разорвет, искусает. В саду за калиткой и вправду лежала цепная собака. Собака мечтала, чтоб с ней поиграли, чтоб ласково за ухом ей потрепали, чтоб сняли ошейник, побегать пустили, чтоб в дом в непогоду ее пригласили, чтоб дети к ней на спину смело взбирались, верхом на собаке по саду катались, и чтобы на речку купаться позвали, чтоб щетку и шерсть у нее причесали. Когда подходили, собака вставала на лапы, не лая вовсе, хвостом лишь виляла. Но люди смотрели, табличку читали, и сразу в стремглав от нее убегали. Ведь думали люди, что эта собака большая, лохматая, злая-призлая. Страдала бедняга, не зная, в чем дело. Большая собака читать не умела.